выше, только не было актуально этим летом. И ребятки, поддержите, ребят, это сложно, очень страшно.
Take it out.
остается рядом и не огорчать ни папу, ни маму. И здоровье было, что в порядке. Что такое счастье? Что такое счастье? Одни говорят, это страсть. Карты, вино, украшения, всевозможные ощущения. Другие видят, что счастье в оплате большом и в власти, в глазах секретарши плененных и в трепете подчиненных. Третий считает, что счастье – это большое счастье. Внимание, тепло, забот и общность переживаний. По мнению четвертых, счастье – это с любимой сидеть до рассвета и однажды в любви признаться и больше не расставаться. Есть еще такое мнение, что счастье – это горение. Поиск, мечта, работа и дерзкий прилет взлет. А счастье, по-моему, просто бывает разного роста. От кучи и до казбека. Все зависит от человека. Пела ночью мышка в норке. Спи, мышонок. Замолчи, дам тебе я хлебной корки и огарочек свечи. Отвечает ей мышонок, голосок твой слишком тонкий. Лучше, мама, не пищи, ты мне няньку поищи. Побежала мышка мать, стала мне утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу девку покачать. Стала петь мышонку утка. Кряк-кряк-кряк, усни, малютка, после дождика в саду червяка тебе найду. Глупый маленький мышонок, отвечает без просона. Нет, твой голос не хорош, слишком громко ты поешь. Побежала мышка, мать стала жабу в няньке звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу дитку покачу. Старая жаба, важно квакать, ква-ква-ква, не надо плакать. Спи, мышонок, до утра, дам тебе я комара. Глупый маленький мышонок отвечает, есть просонок. Нет, твой голос нехорош, очень скучно ты поешь. Побежала мышка мать тетю лошадь в няньке звать. Приходи к нам, тетя лошадь, нашу детку покачать. И во-во, поет лошадка, спи, мышонок, сладко-сладко повернись на правый бок, дам овса тебе мешок. Глупый маленький мышонок отвечает весь просонок, нет, твой голос нехорош, очень страшно ты поешь. Побежала мышка-мать, стала свинку в няньке звать, приходи к нам, тетя свинка, нашу детку покачать. Стала свинка хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Баю-баюшки, хрю-хрю, успокойся, говорю. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Нет, твой голос нехорош, очень грубо ты поешь. Стала думать мышка-мать, надо курицу позвать. Приходи к нам, тетя Клуша, нашу детку покачать. Закудахала наседка, куда? Не бойся, детка, забирайся под крыло, там и тихо, и тепло. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок, нет, твой голос нехорош, это вовсе не уснешь. Побежала мышка-мать, стала щуку в няньке звать. Приходи к нам, тетя щука, нашу девку покачать. Стала петь мышонку щука, не услышал он ни звука. Раздевает щука рот, а не слышал, что поет. Глупый маленький мышонок отвечает без просонок. Нет, твой голос нехорош, слишком тихо ты поешь. Побежала мышка-мать, стала кошку в няньке звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачай. Стала петь
мышонку кошка. Мяу, мяу, спи, мой крошка. Мяу, мяу, ляжем спать. Мяу, мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отвечает без просона. Голосок твой так хорош, очень сладко ты поешь. Прибежала мышка-мать, поглядела на кровать, ищет бедного мышонка, а мышонка не видать. Унесла мышонка кошка и поет. Не бойся, крошка, поиграем часть другой в кошки-мышки, дорогой. Говорит мышонок Мурке, лучше мы сыграем в жмурки. Завяжи глаза платком и лови меня потом. Завязала кошка глазки, но глядит из-под повязки. Даст мышонку отбежать, и опять мышонка хвать. Даст мышонку отбежать, и опять мышонка хвать. Кошки смех, мышонку горе. Отыскал он щель в заборе. Сам не знает, как пролезть был мышонок. Да исчез, покатился он с пригорка. Видит маленькая норка. В этой норке жил зверек, длинный узенький хорек. Острозубый, остроглазый был он вором и пролазый. И бывало каждый день крал цыплят из деревень. Вот пришел хорек с охоты, гостя спрашивает, кто ты? Коль попал в мою нору, поиграй в мою игру. Я зверек, и ты зверек, я мышонок, ты хорек, ты хитер, а я имен. Кто умен, тот вышел вон, а мышонок прямо в лес и под старый пень залез. Стала звать мышонка Белка. Выходи играть в горелку. У меня, он говорит, без игры спина горит. В это время по дорожке шел зверек страшнее кошки. Был на щетку он похож. Это был, конечно, еж. Закричал мышонку еж. От ежей ты не уйдешь. Вон идет моя хозяйка. С ней ты однажды поиграй-ка. А со мной в чехарду выходи, скорее я жду. А мышонок это слышал, да подумал и не вышел. Не хочу я в чехарду, на иголки попаду. Поглядел мышонок, мчится то ли кошка, то ли птица. Вся рябая, клюв крючком, перья пестрые торчком, а глаза горят как плошки, вдвое больше, чем у кошки. У мышонка замер дух, он забился под лопух. А сова все ближе, ближе, а сова все ниже, ниже. И кричит в тиши ночной, поиграй, дружок, со мной. До утра сова искала, утром видеть перестала. Села старая на дуб и глазами луп да луп. А мышонок вымыл рыльце, без водицы и без мыльца. И пошел искать свой дом, где остались мать с отцом. Шел, ушел, зашел на горку и внизу увидел норку. То-то рада мышка-мать. Ну, мышонка обнимать, а сестренки и братишки с ним играют в мышки-мышки. Выше только небо, кто стал на этим небом.
все участники нашего сегодняшнего конкурса, кто круче всех. Все, кто участвовал, поднимайтесь на сцену. Становитесь красивенько. Сейчас мне понадобится помощь деток в зале, нашего зрительного зала. Детки, вы готовы мне помочь? Вы готовы мне помочь? Хорошо, сейчас мы по вашим аплодисментам выберем, кому мы присудим первое место и заплатим 50 прибавок. Поаплодируем нашим малышам. Они тут везде рассыпались. Похлопайте малышам. Супер. А кто суперзвезде похлопает? Похлопали суперзвезде из первого отряда. Мальчики. А кто любит стихи? Стишочки, кто любит, ребятки. Про друзей-то. А кто любит стихи еще раз? Взрослые стихи про счастье. Отлично. А вот эти парни, которые показывали дзюдо, пацаны, поддержите все. Кому понравилось? Отлично. А пантера розовая и черная? Супер, девятый отряд живет. А танцы пантеры и ее подруги? А кто у нас поддержит пинг-понг? А кто у нас танцы поддержит? Кто у нас любит лимонад? Как вы любите лимонад? Покажите. Я знаю, вы любите в обед, просите постоянно добавку. А кто у нас любит жги и зажигай? А кто у нас любит вот эту прекрасную Миленочку с косичками? Что-то у меня уже появились какие-то намеки, кто у нас получит 50 привалов. А кто у нас любит танцевать? Восьмой отряд, как всегда, разрывает. Это просто приз зрительских симпатий однозначно сразу. А кто любит карате? Восьмой отряд, это дорогого стоит. И гимнастику, солнышко, прошу прощения, кто любит чемпиона нашего? Господи, я даже не знаю, тут такие всплески. Так, и остались... И кто у нас холодное сердце? Кто поаплодирует холодному сердцу? Отпусти и забудь. Молодчики. А тут остались уже малышики, да? Печка, жги, зажигай. Ну-ка похлопаем отдельно печки наши. И печки, крошечки. Ну, я так понимаю, я думаю, меня все поддержат. У нас определились некоторые победители. Это... Наш чемпион, я права? Чемпион. Потом наше трио с танцами. Наша Миленочка с косичками. И кто-то тут еще. Кого тут поддержали громко, я не помню. Давайте пантеру еще за небо болеем. За карате кто болеет? Ребятки, чтобы разрешить эту ситуацию, я предлагаю всем этим 5 участникам дать по 20 привалов, привалов, а всем остальным по 10. Будет так справедливо? Отлично, супер. Давайте всем вам поаплодируем. Они большие